Добрый день! В данном видео мы хотим рассмотреть такой вопрос, как то, является ли наличие металлической заглушки в модульном дымоходе лава, произведенной фирмой Компакт, конструктивным преимуществом или конструктивным недостатком. Существует мнение о том, что наличие металлической заглушки в сэндвич-трубе дымохода негативно сказывается на распределении тепла от проходящих через трубу дымовых газов по объему сэндвич-трубы, что сама металлическая заглушка является мостиком тепла и концентратором термических напряжений, вследствие чего присутствует повышенная вероятность возгорания в месте ее расположения. Проведенное нами на компьютере моделирование опровергает данное мнение и указывает на отсутствие существенного влияния наличия металлической заглушки на картину распределения тепла по объему сэндвич-трубы. Данные компьютерного моделирования будут представлены вам в конце данного видео. А сейчас перейдем от теории к практике. Для исследования вопроса о влиянии наличия металлической заглушки в модульном дымоходе лава нами был собран макет тепловой конструкции для проведения эксперимента. Теплогенерирующий аппарат, банная печь Торнадо 20М1 и дымоход, стартовая заглушка и модульный дымоход лава. На поверхность дымоходов нанесена термостойкая черная эмаль для увеличения излучающей способности поверхности и увеличения точности измерений. А измерять температуру на поверхности сэндвич-трубы мы будем с помощью пирометра. В отрезке одностенной трубы перед стартовой заглушкой выполнено отверстие 10 мм для помещения туда термопары для измерения температуры дымовых газов непосредственно внутри дымоходов лава. Дымоходная система выполнена из элементов лавы. Сэндвич-труба представляет собой две трубы из нержавеющей стали с теплоизолятором между ними. С одной стороны теплоизолятор закрыт керамическим волокном, а с другой стороны металлической заглушкой. Именно такие трубы у нас и установлены в макете. Сейчас мы растопим печь и вернемся, когда система выйдет на постоянный режим. Печь нагреется и проходящие через дымоход газы будут иметь максимальную температуру. Итак, печь вышла на постоянный режим и продолжает топиться. Это обеспечивает нам релевантность показаний нашего эксперимента и показаний у любого покупателя данного оборудования. Для того, чтобы измерить температуру, мы воспользуемся высокотемпературным пирометром, о котором я хочу вам поближе рассказать. Данный пирометр обладает возможностью подключения внешней термопары для того, чтобы проводить дополнительные измерения. Показания термопары считываются в нижней строчке экрана прибора. В средней строчке экрана данного прибора считываются показания с оптического датчика, место измерения которого указывается двумя лазерными указками. Сейчас с помощью термопары мы хотим померить температуру исходящих дымовых газов. Помещаем термопару. Мы видим, что температура исходящих дымовых газов составляет примерно 600-620 градусов. А сейчас мы будем мерить с помощью оптического датчика температуру на поверхности нашего дымохода. Видим, что средняя температура составляет примерно 130-140 градусов. В месте соединения примерно 150 градусов. То есть разница между любым местом дымохода и местом сочленения дымоходов составляет примерно 15%, что является нормальным в принципе для места соединения дымоходов. Печь остыла, и хотелось бы подвести результаты эксперимента. Полученные в его результате данные доказывают отсутствие влияния конструктивной составляющей металлической заглушки в модульном дымоходе лава на распределение тепла по объему сэндвич-трубы. Теперь, когда доказано о том, что наличие металлической заглушки не является конструктивным недостатком, мы перечислим преимущества, которые дает данная конструкция. Итак, неснимаемая металлическая заглушка в дымоходах лава дает следующие неоспоримые преимущества для нашего покупателя. Заглушка обеспечивает стопроцентную центровку труб в дымоходе по всей длине дымохода. Заглушка дает возможность использовать в качестве теплоизолятора в дымоходах лава перлит – уникальное, натуральное, природное сырье. Заглушка предотвращает перемещение теплоизолятора от одной трубы к другой во время даже самой жесткой эксплуатации дымохода, где температура дымовых газов может превышать 850 градусов Цельсия. Наша компания единственная в России при производстве труб сэндвич применяет металлическую неснимаемую заглушку.
Этот опыт был перенят нами и адаптирован под особенности отечественных условий от передовых европейских производителей дымоходов, таких как немецкая компания Шидель, французская группа компаний Пужеля и многие другие европейские компании. Дымоходы с металлическими заглушками, производимые в Европе этими компаниями, считаются как наиболее передовой технологией в производстве и относятся к сегменту дорогих дымоходов. Поэтому адаптированные дымоходы производства компании Компак с неснимаемой металлической заглушкой являются самыми передовыми на российском рынке дымоходов. Сейчас мы покажем вам результаты компьютерного моделирования процесса распределения тепла в сборке сэндвич-труб, выполнена в программе трехмерного моделирования с дополнительным модулем, позволяющим проводить вычисления теплового распределения. Наши специалисты занимаются проектированием дымоходных систем бытового и промышленного значения уже более 20 лет и имеют большой опыт в этой области. Задача была составить модель соединения двух сэндвич-труб и показать распределение тепла по их объему, включая место соединения. Был задан постоянно проходящий через внутреннюю трубу дымохода поток температурой 600 градусов. В данный момент вам демонстрируется визуализированное распределение температуры по системе. Мы видим, что есть небольшое повышение температуры в зоне соединения труб, как наружных, так и внутренних. В этом месте получается двойная толщина металла, и именно это является причиной повышения температуры и будет происходить при любом конструктивном исполнении сэндвич-трубы, независимо от того, есть ли в конструкции металлическая заглушка или ее нет. Сейчас мы переключаемся на окно с подготовленной для вас информацией. По распределению температуры по наружной поверхности мы видим, что есть изменение температуры от середины сэндвича к месту соединения, которое составляет 18 градусов, что составляет 13% повышения от температуры на середине сэндвича. Нами было составлено графическое совмещение результатов проведенного практического испытания и результатов компьютерного моделирования. Графики обладают схожей формой и незначительно различаются цифрами, что является нормальным для идеализированных условий моделирования и практически полученных данных. Это позволяет, что и то, и другое было проведено по верной методике. В этом видео мы показали и аргументированно доказали, что наличие металлической несъемной заглушки в конструкции дымохода «Лава» не приносит конструкции дымохода существенных негативных недостатков, а является конструктивной особенностью, делающей дымоходы «Лава» более технологичными и качественными, положительно выделяя их из большого количества дымоходов отечественного производства.